Рано или поздно каждый из нас встречает такого человека, с которым просто будет хорошо, уютно и спокойно. И совсем не важно, какой цвет волос, рост или цвет глаз, важно совсем другое, какое место ты занимаешь в сердце этого человека. Любимый, я не могу поверить в то, что я теперь твоя жена. Сначала я думала, что это перевернет всю мою жизнь, а потом поняла, что моя жизнь уже давно перевернулась, когда мы с тобой познакомились. Ты всегда умел рассмешить и заботливо провожал домой. В твоих поступках было столько искренности и доброты. Я влюбилась в тебя. Я никогда не могла подумать, что такой сильный мужчина может быть настолько искренним и романтичным. Рядом с тобой я словно маленькая девочка, которую взяли за ручку, чтобы показать мир. Я счастлива, что именно ты держишь эту девочку, помогая ей совершить полет по жизни и оберегая своим теплом и заботой. Мне с тобой хорошо и спокойно. Когда ты смотришь мне в глаза и говоришь, что все будет хорошо, я тебе верю. Любовь не нужно искать или ждать, она придет неожиданно, как у нас с тобой. Родной, я хочу дарить тебе только счастье, радость и улыбки на протяжении всей нашей жизни. Я хочу стать прекрасной матерью для наших детей и замечательной бабушкой нашим внукам. Я буду всегда и во всем для тебя поддержкой. Я знаю, что нас ждет с тобой счастливая жизнь. Я буду гордо держать тебя под руку всю оставшуюся жизнь. Мой самый любимый, нежный и родной.